знаю, что время жестоко. Я все понимаю и все принимаю. Но только тому одиночеству я не желаю сдаваться. Хочу быть любимой, живой хочу оставаться. Смеюсь над другими и радуюсь дням и рассветам. И делаю глупости, и не жалею об этом. А дышу и надеюсь. Вот видишь, любимый, я вот она, вся пред тобою. Словам не скажи, но, пожалуйста, нет больше мочи. Слова говори мне любые, какие захочешь, чтоб только не молча, любимых. Слова говори мне, без этого радость не в радость. Скажи, что со мной хорошо, и что я тебе нравлюсь. Скажи, что ты любишь меня. Притворись на мгновенье. Соври, что меня не разлюбишь. Соври, я поверю. А может, просто плюнуть и уйти, и пусть его терзают угрызенья. Ну-ну, шути, родимая, шути. Нашла ты славный повод для веселья. Останусь, чтобы волю испытать. Еще немножко подождем, помедлим. Ведь женщины давно привыкли ждать. Чего-чего, а это мы умеем. Ну приди же, любимый, приди. Одинокой мне быть запрети. За собой меня поведи. Приходи, ну прошу, приходи. Задохнувшись, к себе прижми. И на счастье, и на беду. Если хочешь, замуж возьми. А не хочешь, и так пойду. Слово-то какое, замуж. Сладкий дым, лишь бы он пришел. А там уж поглядим. Пусть не густо, в смысле денег у него. Приодень, приголубь, ничего. Лишь бы дом мой, дом постылый не был пуст. Пусть придет, большой и сильный, курит пусть, спорит, ежели охота, пусть храпит, так спокойно, если кто-то рядом спит. Хорошо бы пил не очень, любил, хоть немножечко, а впрочем, лишь бы был, без него мне точно нет житья. Да зачем я так? Да что же я? Черт с тобой, не приходи. Вспоминать и то противно. Сгинь, исчезни, пропади. Я-то нюни распустила. Не желаю подбирать со стола чужие крохи. Если вновь захочешь врать, ври уже другой дурехе. Ишь, нашелся эталон, я в гробу таких видала. Тоже мне Ален Делон поселкового масштаба. Бабник, только и всего. Трус, теперь я точно знаю. Он решил, что на него я свободу променяю. Думал, дама влюблена. Что, не вышло? Ешьте сами. Вашей милости цена 3 копейки на базаре. Я везде таких найду. 10 штук на каждый вечер. Не звони, не подойду. А напишешь, не отвечу. А я вот стану верной женою. Не пройди стороною. Над судьбой, над домом стану солнышком добрым. Хочешь, буду сестрою, от несчастья прикрою. Скажешь, буду рабыней, если только любимой. В этот час миллионы моих незнакомых сестер, ничего не сказав никому и ни в чем не покаясь, ожидают мгновенья зайти на высокий костер. На костер настоящей любви и сгореть, улыбаясь. В этот час мои сестры на гребне такой высоты, простирая в бессмертие, зовущие нежные руки ждут любимых своих под часами вселенской мечты, под часами судьбы, под часами надежды и муки. В этом взрывчатом мире, забытой давно тишины, где над всеми бессонное время летит безучастно, не придется вам пусть никогда ждать любимых с войны, не придется вам пусть никогда ждать любимых напрасно. Вновь приходит весна, отражаясь в прозрачности луж. Для влюбленных весною распахнуто небо ночное. Все равно я дождусь, обязательно счастья дождусь. Я хочу, чтобы вы в это верили вместе со мной. Ну приди же, любимый!